Одиному в Брестской в области Дому ветерана исполнилось 25 годов. На урожайствах с нагоды юбилейной даты побывали и наши корреспонденты. Брестский Дом ветеранов – не интернат для состарелых и одиноких людей. Это то и место, где 128 человек разного возраста живут полновартостным жизнью и не ошивают себе покинутыми и забытыми. Много было хорошего, много было трудностей, но мы эти трудности пережили. И уже видно сегодня, что этот дом открыли, вот этот дом открыли в 89 году, пережил перед перестройки. И жители этого дома несут целую историю жизни. Но нам самое главное, чтобы они были здоровы, чтобы их не волновал быт, и как-то мы скрасили ихнюю старость. И для этого вот этот дом ветерана был и создан. обныя установы социальной обороны патрэба часу. На жаль, не кожны пажыны чалавек можа жыць сваімі дзецьмі унукамі ёсць такая катэгорыя людзей. яны сацыяльна адзіноія Хася ў многіх ёсць родныя і блізкія. Гэта для іх у расскай вбла і быў створаны дом ветанаў, які ў гэтыя дні адзначае свой 25гадовы юбілейжы так чтобы люди нашы как можна мы меншы болле. потому что если мы здоровые, пусть мы даже и старики уже, но все-таки здоровый старик, он может что-то сделать. Урочистые мероприятия с нагоды юбилею прошли у обновленной актовой зале. Сярод гоноровых гостей, проставники установ, социальные обороны, городской выконавчей влады, спонсоры. Были и подарунки. Положа руку на сердце, такая форма проживания, ну, наверное, 25 лет назад это была данность времени. Сейчас оно есть, но в идеале, конечно, вот статус этого дома он должен немножко меняться. И, наверное, в этом направлении мы тоже думаем. Вот. Хотя то, что есть, мы стараемся поддерживать на должном уровне, чтобы люди не чувствовали себя отделенными. Джихаре Брестского Дома ветеранов еще и вельми творшие люди. Об этом говорит выстава самодельной творчести, разгорнутая у холи и юбилейный концерт, подрихтованный у основным своими силами. Юрий Петров, Таграна Копян, областные новины, Бреск.